Описание. Я как раз взял такое время. Я трудился тогда ну, в Найме, трудился, и я попросил у своего директора перерыв в 2016 году на один день, чтобы пойти. Вот, ну, ну, я осознал, что я так нуждаюсь очень сильно в общении с Богом. И не сказать, что его у меня не было. Я каждый день вставал, молился, пребывал в слове. Но вот знаете, хотелось так, чтобы целый день без ограничений с Богом побыть. И вот, находясь в таком состоянии, читал Писание, я процитирую это, вот Евангелие от Иоанна, 2 глава, и последние стихи, там, 23, 24, 25, вот. И вообще, какие, знаете, слова, через которые вы получаешь откровение, которые меняют свою жизнь, вот там не надо даже открывать, искать, его как-то, оно ну, отпечатывается, да, в твоем сердце, поэтому я их запомнил, эти стихи. Там говорится о том, что во время Пасхи иудейской, когда Иисус был в Иерусалиме, Многие, видя чудеса, которые он творил, уверовали во имя Его. И как бы это было несложно, правда? И сегодня тоже ну, верующих много. И вот там говорится о времени, когда верующих ну, много людей уверовали. И не сильно сложно было уверовать, потому что многие видели чудеса. Написано и причина, почему многие уверовали, они соприкоснулись с Божьим чудом, они соприкоснулись с Божьим человеком исполненным силы, исполненным помазанием. Мы знаем о том, что слова, которые сходили из его уст, многие дивились, потому что это было не так, как учили книжники и фарисеи. И не сильно сложно было уверовать, слыша не только то, что он говорил, но и видя то, что он творил. Поэтому там написано, цитирую, «Многие, видя чудеса, которые он творил, уверовали во имя его. Но сам же Иисус не вверял себя никому». Представьте, такое огромное количество верующих людей. Многие написаны. Многие. Но Иисус никому не открывался. Но среди всех этих многих не было ни одного человека, которому бы Иисус мог верить. В Нему, несомненно, можно доверять. Видя его жизнь, видя, как он живет, что он говорит, его жизнь, она соответствовала всему тому, что он говорил. И каждое слово, даже сказанное из Нагорной проповеди, Иисус подтвердил своей жизнью. вплоть до смерти и смерти креста. И быта, который. Каждое слово, чему он учил, он все это исполнил. И все это совершилось в нем. Ему не сложно было доверять. Видя, как он живет, что он делает, как он относится к людям, сколько благодати в его жизни, Ему было несложно доверять. Многие люди они уверовали. Но, знаете, этот стих коснулся моей, моего сердца очень сильно. Этот стих он погрузил меня в такую э, молитву, в которой я находился не знаю сколько времени. Знаете, не знаю, бывает у вас такое, но я думаю, бывает, когда ты молишься, время э, просто ты в эмоциях, в сокрушении, в жажде ты проводишь какое-то время с Богом, и просто время оно теряет для тебя какой-то счет или смысл. Ты просто хочешь быть с Ним, и ты просто открываешь Его сердце. И эти слова, они как-то глубоко проникли в мое сердце. И дальше последний стих второй главы говорит, «И не имел нужды, чтобы кто засвидетельствовал о человеке, ибо сам знал, что в человеке». То есть и Иисус, он не имел нужды, чтобы кто-то сказал, послушай, вот Константину можно доверять. Иисус говорит, я знаю. Кому можно, а кому нельзя. Он не имел нужды, чтобы кто-то о ком-то свидетельствовал. Кому можно доверять и кому нельзя. Он знал, что в человеке. И по причине того, что он знал, что в человеке, он не мог довериться никому. Представьте, то есть в жизни этого Большинства или большого количества верующих людей оказывается в жизни каждого из них было что-то, находилось что-то, что не давало возможности Иисусу им доверять, им открыться, им довериться. И это, знаете, очень большая нужда и потребность Бога. Если очень скрупулезно и тщательно изучать Писание, вникать, познавать, углубляться, мы увидим и заметим что все, что делает Бог, это чтобы построить отношения с человеком. Это чтобы иметь с ним взаимоотношения и иметь возможность им доверять. И когда я прочитал и начал размышлять об этом местописании, я вдруг подумал о том, почему Бог сотворил дерево, познания, добра и зла. Адам съел, а не знали что Бог великий, что Он сотворил, Он давал им полномочия, возможности, и все, что Ему доверять можно. Он приходил, общался с ними в прохладе дня. Ему доверять можно. Но Бог нуждался в людях, которым может доверять Он. Он нуждался в людях. Можно ли доверять? Вот я дерево посадил. Поместил его в плоскость вашей ответственности. Он не посадил это дерево где-то за забором или где-то за пропастью, куда невозможно попасть. Он поместил что-то в плоскость ответственности Адама и Евы. Он поместил это что-то и заповедь, которую он дал. Он говорил, заботиться, он поместил на территории того, о чем нужно заботиться. Возделывать, охранять и все делать вещи, включая это дерево. Это так похоже на то, что происходит сегодня в нашей жизни. Знаете, кто-то может спорить о вопросах десятины, там, пожертвований, и говорить там, о Новом Завет или еще какой-то, но вопрос десятины начался еще в Эдемском саду. Бог уже что-то дал человеку, о чем сказал заботиться, но не есть от этого. Не есть, это принадлежит Богу. Бог хочет доверять кому-то. Бог хочет найти людей, которым можно доверять, которым можно верить. Слава Богу, что Евангелие от Иоанна, оно не заканчивается на второй главе. Потому что там есть 13 глава, где Иисус говорит, вот я сказал вам все, что слышал от Отца. Знаете, прошел какой-то период времени. Иисус, говоря с ними, Он говорит, через слово вы очищены. То есть из их жизни ушло то, что мешало Богу им ему довериться этим людям. Были ученики, были те люди, о которых Он сказал, что помните? Через слово вы очищены. Это 13 глава. И дальше он с ними делится откровениями, самыми сокровенными вещами. Это 13, 14, 15, 16, 17 глава Евангелия от Это вообще ну, настолько глубокие, настолько сильные слова. Если посмотреть с 13 по 17 главу, почему я особенно люблю? Потому что Иисус сказал это, эти все главы и все то учение, которое там оставлено, это его последний вечер. Это его последнее откровение. Это то, чем он уделился перед тем, как заплатить за нас ту цену, которую он заплатил. Поэтому они имеют особенный вес, все то, что там написано. И мы часто ну, в том служении, в котором я нахожусь, об этом говорим, в это вникаем и стараемся быть ответом на ту же молитву Иисуса, которую он молился в 17 главе. Но представьте себя... Если бы вы знали, что через несколько часов вам нужно было бы умереть, что бы вы делали? Чуть-чуть мы -чуть, ну, представим, мы бы, скорее всего, что для нас является самым ценным там жена, дети, кто-то, что-то сказать важное, позаботиться о чем-то и еще, то есть, ну, сделать максимально самое важное из всего, что мы могли бы сделать за это время, мы бы постарались сделать именно это. Правда? Вот Иисус именно это и сделал. Поэтому эти слова имеют такой вес. Поэтому эти слова имеют такое значение. Знаете, в людях во второй главе было что-то, что мешало ему им открыться. Людям в 13 главе, которые находились с Иисусом, уже не было ничего, что мешало Иисусу им открыться. И Он открылся. И Он говорил им такие слова, что раб не знает, что делает Господин, чего хочет Господин Его. А, а я же, а дальше, говорит, вы, друзья мои. Потому что я сказал, я открыл. И когда-то это тоже произвело на меня очень сильное впечатление. Я подумал о том, а знаю ли я, что Иисус хочет делать в этом городе? Делится ли Он со мной своими мыслями, своими желаниями, своими планами в отношении того, что Он хочет делать? Если Иисус сегодня нам говорит, если у нас сегодня нет таких взаимоотношений с Ним, и Он бы делился... Он говорит, что мы придем к, никуда, к такому человеку, есть люди, которым мы с отцом придем и обитель у них сотворим. Это сокровенное место обители, где Бог может с нами общаться, где Бог может делиться с нами своим сердцем. Да, мы знаем Бога, с которым мы можем делиться своим сердцем. Но знаем ли мы Бога, который делится с нами своим? Это место в обители. И Иисус говорит, что есть такие люди и критерии, благодаря которым мы можем стать такими людьми. Раб не знает, что делает Господин. Если мы не знаем сегодня, что хочет делать Иисус, если Иисус с нами не делится своими планами, то что бы мы ни думали, но мы еще в рабстве. Но с друзьями, говорит, но вы друзья мои, потому что я сказал вам все. Я вам открылся, я вам верился. В вашей жизни больше нет ничего из того, что мешало бы мне вам доверять.